корягу. На паечке на месте. Утром будем снимать. Утром будем снимать. Вот вечером прихожу, смотрю на 70 вот на патике пыльно. Утром нахуй нельзя давать пилить, надо снимать пыльно. Просто пыльно. Ни риски, ничего. Я нахуй скинулся, поеду, да, хочу. Хотя дерево, блядь. Листвяк. Торец маленько торчит. Тоже видно, что чистый. После исправления пил, который косяком.